Ну вот смотри, вот заходим в квартиру, да? Вот он, щиток здесь. Вот отсюда надо нам раскидать эту квартирку. Вот здесь коридор, санузел. Вот опять же санузел. Все раскидали. Вот здесь будет перегородка. Да. Смотри. Вот. Вот, ты имеешь в виду, вот, я имею в виду между Перегородка колонной будет. и вот этой стеной. Вот. Будет Получается вот перегородка. отсюда. А это зона 2, кухни 3, будет. вот 3 метра ровно до колонны. Если ты заберешь еще кусок, Вот, то это будет там 30, там сколько колонны, там 30-40 сантиметров. Ну вот потолочек. Сюда вывести свет.